Заварили крышку. Нашел аргонщика наконец-то. Аж 3. Объехал весь город. По СТОшкам, по шиномонтажкам. Всех, кто связан с машинами, еле-еле. У развальщиков не знают. Заехал к ним, спросил. У других там не знают. Третьих. На СТО заехал. Ой, мы тут такой сплав, почитал, там вот такой сплав, мы не варим. Да что вы вообще варите, если вы клапанные крышки не варите? То не аргонщик, короче. В итоге, ребята, зашел к шиномонтажнику, обычный мужик там, шиномонтажник. 3 контакта дал аргонщика, 3. И это еще были не все, я так понял. Он просто на тебе говорит, и то, и то. Короче, нашел я там на предприятии. Он заварил тут дырочку, я уже сам просверлю, тут болгарочкой подгоню кругом под прокладку. Раму сделал, видите, он как бы немножечко наложил, так чтобы уплотнил, прицепился тут. Да, это не идеал, это все наплавка такая, но тут нагрузка небольшая, мы знаем, что нельзя тянуть эти места. Но тут надо чуть будет, конечно, мне подлезть как-то, или сверлом, я не знаю, подогнать. Тут тоже раму сделал, видите, такая как бы рама вверх. Не просто ушко тоненькое, а он такую раму сделал. Молодец, постарался. Да, 500 гривен я заплатил. А новая крышка 2500 гривен стоит. Зачем мне цирк, когда тут раз, и человек... Вот тут просверлю болгарочкой. Аккуратненько я уже сам подгоню. И все, и наша крышка спасена. Наша крышка спасена. Вот такие вот поварки тут. Короче, ну, спасибо, что взялись. Это вообще мужики, они там сварщики, они варят все подряд там. Нашел я в городке тут по-местному. Все усилили. Короче, я рад, что наконец-то крышка будет спасена. Это. Да, распредвал в дороге. Только что сообщение пришло 10 минут назад. С Запорожья едет. Будет завтра вечером показывать. Ну, на самом деле, она может быть уже в 12 часов дня или в 2 часа дня уже здесь у меня в гараже. Быстро все доходит. Лада АвтоВАЗ, распредвал оригинальный, пишет. Ну и посмотрим, в каком состоянии он придет, этот распредвал. И буду уже собирать. Распредвал поменяю, крышечку поставлю. Все как нужно. Клапанцы подрегульнем там. Вот так вот. Так. Люфточек проверим сейчас распредвала. Что я сделал? Я сполоснул его, отмыл от масла. Химией пару раз, ну там, нагрел его. Пенал этот. Распредвал вытащил. Распредвал чисто вытер сухой тряпкой от масла. Потому что я пытался вот так вот, как бы, болтик отставил, пытался подергать. Пока оно в холодном масле было, вот в таком состоянии, вот я снял его, да. Масло вязкое, холодное. Люфта не слышно вообще вот так вот. А сейчас я смыл специальной химией там. Пенал помыл, нагрел пару раз, смыл. Тут, конечно, такой гуталин, что раз 40 надо его нагревать, смывать. Ну, я вот так вот сполоснул. И вытер сухой тряпкой пенал. Ну и поставил, как он стоит, вот примерно, да. И пытался его как бы полюфтить. Держа пенал и рукой вот так вот подергать. И вот звук интересен. Сейчас я поближе телефон, чтобы слышно именно было. Слышно, видно. Давайте вот так вот. О, сейчас его посадочное место. То есть чисто тут масла нету сейчас. И это пенал еще холодный. Если его нагреть, у него такой силуминовый сплав. Он еще больше расширится, еще больше люфт появится. То есть сейчас вот просто все холодное, но без масла. Вот. Вот смотрите. Вверх-вниз я телепаю вот так. Вот. Слышно, да? И вот оно так. Вот так вот на холостых. Слышите, какой звук?
Вот так дергаю, ну чуть-чуть оно еще. То есть ходит вообще легко. Вообще. А сейчас, когда еще вниз придавлю и вверх. Вот так. Вниз-вверх, смотрите. Короче, тут нет смысла вообще даже его нагревать, этот пенал. Потому что там стук будет еще сильнее. Ну и сам распредвал. Он какой. Тут уже кулачки. Ну, по хорошим делам надо было сразу. Что-то я понадеялся. Купил эту машину. Ну, 5. Я ее на буксире притянул, так как там радиатор, сломанное горлышко было. Запустил чисто без тосола, послушать чисто там, минутку буквально. Как он работает, что он не троит и все. И по сути, до конца-то и не проверил, насколько люфт. Ну, думаю, раз сильно не тарахтел, он слегка поклацал. Ну, думаю, как обычно. Поставлю, да и все, не заморачивался. Да и тем более финансов тогда не было на тот момент. Мне хотелось запустить, глянуть хоть что оно получится со старту. Ну, сейчас я снял распредвал. Вы видите, тут еще, вот, если смотреть на вот эти кулачки, вот полмиллиметра вылет, вот это край зазубрено. То есть конкретная. Здесь то же самое. То есть выработанный, по сути. Здесь, ой, тут вообще четко вот. Упор. Щупом померил, вот так щуп стал. Отрегулировал, чуть сошел сюда. Клац, и уже зазор другой на клапанах. Также здесь и здесь. Просто время его пришло, этого распредвала. Вот. То же самое. На каждом буквально выработка. На каждом кулачке. Да, бывало и похуже, я знаю. На Сенсе, помните, когда там вообще яма была? Ой. Короче, счастья ему не видать, этому распредвалу. Ни пеналу, ни распредвалу. Ну, таких задиров больших нету, я имею в виду на вот этих зонах. Гладенько все, без не вырвано. Ну, просто стерто от времени, от лет своих. Машина прошла, наверное, очень много. Да, в нуле был размер поршневой, но там уже такая выработка была, что ой-ой-ой. Ездили до последнего уже, ни разу не капиталили, наверное, кольца когда-то подкидывали. И все. Но я отмыл его, заморочился специально, чтобы показать вам, себе понять, откуда стуки, чтобы устранить все стуки с движка. Движок новый стучать не должен. Да, он не новый, конечно, что там, вложений там в него было. Поршни со смещением, да и все. И кольца, и вкладыши. А так, коленвал старый. Не точился, потому что некуда было уже точить. Последний размер 1,6. Ну, он и не болтался. Да, он чуть прослабленный слегка, там где-то в каких-то зонах, ясно что. Но Телепалова там не было однозначно, чем такой ватненько прилипший. Хорошо был, крутился, все, на масочке, ну, отлично. Но распредвал, понятное дело, тут никакие вкладыши не заменишь. И он сам выработался тоже. Ну, короче, куплю новый распредвал. Он уже заказан, он в дороге. На полпути уже с Запорожья сюда, в Винницу. И посмотрим, как оно вообще себя покажет. Естественно, что кулачок будет уже равномерный. Клапаночки четче отрегулируются. Заварила клапанную крышку. Заварил, а где такие микро неровности, я их там зачистил и залил вот этой. Ну, я залил фиксатором резьбы. Раз, и вот вторая зона. Там типа микротрещинки таким же снаружи варил, а внутри они как бы остались. Ну, просто, чтобы четче было. Залито все. Крышку заварили. Бэушная крышка 1500, да еще попробуй найди. И то не факт, что там все нормально. Люди бывают нечистые на руку пришлют, а там трещина. Такие, как правило, по наложке не отсылают. Наложенным платежом. Ну, типа оплата, чтобы по приходу была уже в руки, когда владелец получает. Через почту платит. Такие, как правило, если там где-то косяк какой-то, они предоплату хотят. А предоплата, естественно, я не возьму, не пойду на это. Особенно при покупке таких вещей. Новая 2,5, 2400 что ли гривен. Бэушная полторушка. А вот вчера нашел за 700 с чем-то гривен. Человек продавал с одним обломанным ухом. То есть смысл.
А полторушка бэушная, да и то там, наверное. И попробуй еще успей купить, там люди забирают сразу. Заварил, подогнал чуть-чуть. Где-то отверточкой внутри там ударной, такой тоненькой, маленькой, знаете, как резьба по дереву, чуть-чуть он подровнял, чук-чук-чук-чук, там молоточком где-то тут выбрал, залил, все. Все, два нормальных уха усиленных получилось. Не просто уха, а усиленных, то есть он нарастил так, такую как бы стеночку дополнительную, чтобы оно было, ну, впредь покрепше. Ну и затягивать, ребята, ну, эти крышки. Слегка подтянул, главное, там, убрал лишний мусор, чуть обезжирил наружную поверхность, которая к головке пристает. Резиночку обтянул равномерно, не по чуть-чуть там, не сильно затягивая. Хотите, чтобы не сопливило, тончайшим слоем герметика, тончайшим, чтобы он не вылазил там никуда, хорошего, крепкого. И все. Ну я это уже посажу на гермет после второй регулировки клапанов. Сейчас я пока запущу, прогрею, чуть поезжу, потом сменю масло на новое. Сейчас, видите, тут еще крошки после фрезерования, ну я имею в виду после работы тут с дрелью, там, с болгаркой. Это вымоется она. Застынет сначала вот эта тема. И я ее вымою, эту крышку, все будет нормалды. Все. А этот распредвал, это, конечно, ему уже... Это еще, наверное, заводской стоит. Заводской. Старье уже. Он просто ресурс свой вышел у меня, да и все. Ну и, скорее всего, я залью сюда еще масло. 10В60. Такое чуть более вязкое масло. Буду покупать обязательно. Чтобы давление было четенько. Оно там моргает на холостых, только на горячую. Я не хочу, чтобы моргало. Я хочу, чтобы ничего не моргало. Чтобы моторчик себя чувствовал очень комфортно. Все-таки моторчик помощнее, поинтереснее. Хочется, чтобы он пожил чуть подольше. Его никто не будет в гонках гонять. Просто хочется наслаждаться хорошей, мощной ездой. На низах, на средних она и в обороты пойдет, потому что квадрат по своей как бы конструкции получается 80 на 80 с половиной, 80 с половиной поршень. Поэтому ждем распредвал. Крышка как раз застынет, я ее сполосну. Отверстие здесь просверлю, потому что тут заварено все. И все. И она станет на прокладочку с новым распредвалом. А это уже все. Это на металлолом. Пенал этот в утиль однозначно. Втулить его никто не будет. Эти вещи. Там 2200, по-моему, распредвал новый. Лада АвтоВАЗ. Типа оригинальный. Я нашел, был 3,5, потом смотрю, скидка, видно, никто не берет их. Уже люди попереходили на иномарки, те, что раньше на Жигулях ездили. Так что, видно, и спрос поменьше теперь на них. Старые залежи остались у людей, наверное, на рынке. В автомагазинах, на складах. Короче, вот такие пироги. Посмотрим, что оно получится чуть попозже. Так, анализируем выработку. Видно вот здесь хорошо. Тут один цвет, вот здесь совсем другой пошел. Так же и тут. Вот. Так же и тут. Четко видна картина. А так вот здесь. Здесь. Конкретно видно здесь. Видите? Вот это люфт отсюда берется. Вон. А если развернуть вот так, ну тут видно другая картина. А если вверх ногами, так это перевернуть, вот, тут уже и вышкреблено с краю, видно. Во-во-во-во-во. Вышкреблено, вырвано чуть-чуть. Там дальше особо не видно. Там вообще нагар, видите, он в нижней части не смытая. Как бы вам показать. Короче, спел он свою песню, да и все. Этот распред, он свое отслужил. Вон, гляньте, как четко видно.
Где отмылось, где нагар был. Это после химии еще. Так там вообще разница космос была. В одном месте нагар, в другом не нагар. Вон тоже полоса по центру черная. Здесь. Вот это же зоны, значит, было где скапливаться. Значит, люфт был. Вот таке. Да. Да поменяем и забудем, что там заморачиваться.